Всем привет, с вами Ольга, и сегодня будет опять очередной влог. Значит, мы сегодня поедем на речку, съездим. Ну, я не знаю, я, наверное, не буду, конечно, рыбу ловить, потому что само насаживание червя на крючок все-таки меня немного коробит, и я не могу. Вот, причем несколько лет назад я спокойно это делала, сейчас что-то я вчера посмотрела на этого червя, бля, фу, он весь искручивается, мне кажется, мне так больно. Вот, в общем, муж будет ловить рыбу, а я посижу, что-нибудь тут поделаю, может, видео поснимаю, пока есть возможность. Вот. Ну и что? Есть мы сегодня будем, кстати, тут, на природе. Собираемся развести костер, и у нас есть... Взяли какие-то 2 банки с собой из дома, я даже не знаю, что, какие-то 2 каши. Вот. Не помню, какие, по-моему, гречневые, еще какая-то. В общем, так что у нас сегодня полностью полевые условия. Все как положено. В деревне, не знаю, в лесу, в поле, на отдыхе. В общем, как-то так. Если вам интересно, оставайтесь со мной. А может, я не пойду, может, сейчас отхилит, холодно. На улице градусов 12. Вон, тут видите, какая водоросли, а вот здесь вот чистенько и чистенько. Вот мы сейчас сюда полезем купаться. Вот. Я уже замерз. Во, надо помыть уже голову и вообще помыться. Вон муж пошел. Вообще жесть просто. Кайфуй. Собираемся поесть. Вот у нас там костер, там у нас есть каша в банке и вилка одна на двоих. Будем есть сейчас. Вот такая у нас каша. Это, кстати, каша из фикс-прайса. Какая-то там с мясом, не помню. Вот мы на костре погрели. Ну, Леша, вернее. Очень вкусно. Вот едим, соком запиваем. Так, только что дождь закончился, у меня еще башка немножко мокрая. Вон, в общем, речка. Такая она, маленькая довольно. Вот, но тем не менее. И тут еще что показать? Могу показать. Вот лес. Такая, как опушка. Вот. Мы тут стоим, в принципе. Ну и... В общем, тут на самом деле здорово. Только погода немного испортилась, как мы приехали. Вот, теперь на речку сходим. Ну, тут уже что-то... Вон там муж стоит. Рыбачит. Что-то ничего. О, нифига. Какая большая. Вчера были меньше. Такая прикольненькая, да? Мамочки. Жесть. Пойду лучше в речку схожу. Тут камешки. Вот сапоги низкие. Водоросли. Тут такой как заливчик. Вообще нет никого, мы тут одни. Какие-то корни. Во, рыба такая небольшая. И мы ее будем выпускать. Туда поедем? Нет? Так, мы приехали на другое озеро. Во. Это вон большое-большое. Сейчас будем делать, кушать. Сейчас покажу, там нашли домик. Вон. Там кто-то мусор, конечно, оставил. Но мы его выкинем. Мы так всегда делаем. Любим выкидывать чужой мусор. Но я думаю, что это правильно. Так, сейчас пойдем, я вам покажу.
сыроежку. Сыроежку. О, вот. Это одна. И тут еще рядышком вторая. Вот так. Пока нашли только две, поэтому их не трогаем. Вообще, Леша считает, что сыроежка это вообще не гриб, так что его вообще трогать не надо. А вот тут вот я видела, не знаю, что это, клюква, брусника. Я не разбираюсь. Вот. Но тем не менее, я уже это попробовала, это очень кисло. Вот такие вот дела. Сейчас пойдем рыбу ловить. Ну, муж половит, я посмотрю. Теперь у нас будет гречка. Это же гречка, да? Угу. Да, та была первая каша, по-моему, более аппетитная. Не гречка, ничего. А что это, жир, что ли? Не знаю. В общем, в любом случае, сейчас мы это будем есть, наверное. Так, вот наш костер. Это у нас ужин теперь. Сейчас мы будем есть вот такую вещь. На обед у нас была перловка с мясом, а это написано гречка. Но вот что-то она выглядит не особо аппетитно. Сейчас погреем, посмотрим. Может, это по виду только так. Может, на самом деле она на вкус очень ничего. Вот, в любом случае у нас есть только эта банка и огурцы. Больше ничего нету. Блин, оса тут летает, уже замучила. Такая наша каша. Наша знаменитая вилка. Вот она. Не фокусируется. Трун-тун-тун. А, еще огурцы. Будешь огурец? Угу. Вот наш ужин. Гречка. И наши огурцы. Сейчас будем есть. В общем, не успели мы толком до конца доесть гречку. Пошел дождь, вон. Все промокли. Сейчас багажник открыли, тут стоим под багажником. Сейчас дождик переждем и будем ловить рыбу. Ну, я буду снимать, оператором буду, а Леша будет ловить. И, кстати, гречка оказалась на самом деле вкусная. Конечно, не такая, как утренняя перловка, ну, тоже ничего, так можно съесть. Вот. Там, правда, она была с мясом, типа того. Перловка была по-настоящему с мясом, там даже кусочки попадались. Оттуда в гречке гречка, и все, ничего там не было. Такой страшный подход к воде. Вон. Прям болото какое-то. Ну, раз пришли, пойдем. Лёш, покажи. Вон, даже там трава шевелится. Ну, так на видео, кстати, непонятно. Как будто эти палки, Лёш, только шевелятся.